осиплость голоса, первые признаки ангины, когда вот першит в горле, когда кашель начинается, насморк. Вообще все инфекции, они у нас проходят через ротовую и носовую полость. Вот ИПАМ 900 это защита дыхательных путей. Он убивает все эти инфекции, когда они только-только начинают попадать к нам в организм. И, соответственно, заболевание не идет дальше. ИПАМ 900, запоминайте, стоит 270 рублей, вполне бюджетно и очень эффективно.